В Али-Юрте открылась профессиональная воркаут-площадка. На мероприятии присутствовал глава региона, но он отметил, что здесь молодые ребята могут в любое время заняться своим здоровьем. По плану такие площадки должны появиться во всех районах республики. Значимость открытия таких объектов отметил и руководитель «Трезвой России» Султан Хамзаев. Проект призван показать, что спорт может быть доступным и бесплатным, сказал он. Хамзаев также подчеркнул, что Ингушетия стабильно лидирует в рейтингах трезвости среди регионов страны и является показательным примером по количеству жителей, постоянно занимающихся физкультурой и спортом. Напомним, ранее Юнусбек Евкуров подписал соглашение о сотрудничестве с руководителем федерального проекта «Трезвая Россия» Султаном Хамзаевым в области реализации мероприятий по профилактике охраны здоровья граждан, пропаганде здорового образа жизни, организации благотворительных акций и по целому ряду других направлений. Площадка для детей. Да. Хорошо. Есть дети, чем заниматься. Да. Большое спасибо, Трезвая Россия. Председатель парламента хотел, чтобы участвовать в этом проекте. Там, Гендиев, да. Он отсюда, с этого села. Поэтому вот. Ну, сейчас надо, такие площадки надо делать. У нас, в принципе, почти в каждом селе есть воркаутные площадки. Надо в районе там уже начать находить вот таких меценатов, которые там... Не стоять, работаем. Берешь опыт в школе в день. В школе, да, в 8 классе, 7 классе. Ну, надо только единственное, правильно научить их заниматься. Да. То, чтобы они правильно использовали вот эти все площадки, правильно заниматься. Это раз. И второе, чтобы мотивировать их на том, чтобы они ходили сюда заниматься. Энергично. Такая же урока, если когда погода позволяет, они выходят на улицу и работают. Дождевая погода лучше, он свободится, так спортзале занимается не. А в остальное время здесь и находится. И девочки, мальчики занимаются. Если сюда местные приходят, то свободное время тоже. Но то, что в школе, это хорошо. Это получается двух зайцев, да, что называется. И для местных после обеда пришли позаниматься. Тем более здесь доступно все. Вообще делаем так. В каждой школе, там, где у нас новые школы, где большие спортзалы, мы делаем до обеда школьную программу, когда вот спортзал и 2-3 секции, борьба, бокс, самовидо. Спортзала не хватает, мы заполняем. Количество занимающихся спортом растет в разы.